Уважаемые гости, уважаемые участники конференции, действительно за последний год изменилась страна, изменились мы. Мы стали совершенно другие, мы стали по-другому думать, мы стали по-другому поступать. Год назад страна проголосовала за то, чтобы мы изменили свой вектор развития. Мы проголосовали за свободу, за независимость. Мы выбрали европейский путь развития. Стал вопрос, а с кем мы? Мы идем в НАТО, мы остаемся самостоятельными. Как мы будем организовывать э, безопасность нашей страны? Вопрос достаточно серьезный, потому что мы понимаем, что страна, которая не умеет защищаться, обязательно попадет под чье-то внимание, и причем непростое внимание. Мы видим, что сегодня к нам пришли силы оружия, хотят изменить то решение, которое мы приняли. Так все-таки. Если мы вступим в НАТО, для нас это хорошо или это какая-то панацея от всех бед, или все-таки это наш стратегический партнер? А нам стоит оставаться самостоятельными, организовывать свою армию, организовывать свою систему безопасности. Без внимания общественности к этому невозможно ответить однозначно на этот вопрос. Сегодня наше общество, к сожалению, разобщено. Сказать 50 на 50 или 60 на 40 сегодня ни, ни один эксперт, ни одна общественная организация не сможет. Но тем не менее, то, что вы пришли сегодня на эту конференцию, говорит о том, что это вопрос злободневный, он требует вашего внимания и вашего участия. Представительство здесь международных организаций и дипломатического корпуса говорит о том, что и международной спильноте не все равно, что происходит у нас в стране. Им не безразлично наше будущее. Но они приехали к нам только помочь. Они не приехали за нас решать. И то, какой будет Украина завтра, зависит от нас с вами. Какой путь мы выберем развития, опять же, зависит от нас с вами. От тех людей, которые сидят сзади и которые ждут решения, а как же развиваться дальше. Поэтому я тоже вас призываю быть активными, выражать свою позицию, аргументированно выражать. И действительно, чтобы это получился откровенный разговор, и его решение может быть как-то в дальнейшем повлияют на тот исторический ход событий, который ждет сегодня Украину. Спасибо.